есть чего бояться. На самом деле есть чего бояться, потому что если мы вспомнили о том, что вот 9 лет назад было, да, на рынке, это был сумасшедший дом. Это был сумасшедший дом, лупасили эти дома из чего попало, потому что лишь бы подешевле. Технологию на самом деле никто не соблюдал. Мы же говорим о технологии, да, а не просто о строительстве. Дом построить можно и будку сколотить. Да, абсолютно верно. И мне будет холодно, как бы, да, и сыро, и ныть, что я сделал себе что-то не так, и строители виноваты, технология плохая, назовем ее так, да.